начала рассмотрим химические свойства неорганических кислот. В первом опыте я решил проверить свойства неорганических кислот на взаимодействие с солями. Вы наблюдаете взаимодействие соляной кислоты с карбонатом натрия с последующим выделением пузырьков газа водорода, что является признаком протекания реакции. Следующий опыт показывает нам взаимодействие неорганических кислот с основаниями. Я добавил фенолфталин гидроксиду натрия, и мы наблюдаем малиновое окрашивание, так как он находится в щелочной среде. После того, как я добавил в пробирку соляную кислоту, произошло взаимодействие веществ, и фенолфталин обесцветился, так как щелочная среда в результате реакции изменилась на кислотную. Третий опыт подтверждает взаимодействие органических кислот с металлами в радиоактивности до водорода. Я в пробирку с соляной кислотой добавил гранулу цинка и нагрел пламенем спиртовки. В результате химической реакции образуется соль и водород, который выделяется в виде пузырьков газа. Четвертый опыт наглядно показывает взаимодействие неорганической кислоты с основным оксидом. Для этого в пробирку с соляной кислотой я добавил оксид меди-2 и нагревал пламенем спиртовки. В результате образуются два вещества – хлорид меди-2 и вода. Наблюдается зеленоватое окрашивание раствора, так как хлорид меди-2 имеет характерный зеленоватый цвет. А теперь перейдем к химическим свойствам органических кислот. Органические кислоты, так же как и неорганические, взаимодействуют с металлами, поэтому в первом опыте я взял кислоту органическую, уксусную, и добавил к ней гранулу металлического цинка и подверг нагреванию пламенем спиртовки. В результате произошло выделение пузырьков газа, что говорит о протекании химической реакции. Уксусная кислота, как и другие органические кислоты, взаимодействуют с щелочами. Данный опыт нам демонстрирует это. Я добавил фенолфталин гидроксиду натрия, и мы наблюдаем малиновое окрашивание, так как он находится в щелочной среде. После того, как я добавил в пробирку уксусную кислоту, произошло взаимодействие веществ, и фенолфталин обесцветился, так как щелочная среда в результате реакции изменилась на кислотную. Органические кислоты тоже реагируют с солями. Так, в данном опыте показано взаимодействие уксусной кислоты с карбонатом натрия. Признак реакции – выделение пузырьков газа.
В последующем опыте я к уксусной кислоте добавил оксид меди-2 и начал нагревать пламя спиртовки, в результате которого цвет раствора должен поменяться на зеленоватый. Но так как для этой реакции необходимо довольно долгое нагревание, то признак реакции нам не до конца виден. В своем последнем опыте я продемонстрировал реакцию этерификации, которая характерна только для органических кислот. В пробирку с уксусной кислотой я добавил этиловый спирт и поместил в водяную баню. В результате химической реакции я получил уксусно-этиловый эфир и воду. Обе кислоты дают разный цвет на индикаторной бумаге. Уксусная кислота – оранжевый цвет, а соляная кислота окрашивает бумагу в малиновый цвет. Это свидетельствует о разных pH показателях. У уксусной кислоты pH равен 3, у соляной pH равен 0. Таким образом, мы можем сделать вывод о том, что у неорганических кислот ярче выражена pH среда, чем у органических. В результате проведенных опытов можно сделать следующие выводы о том, что кислоты способны взаимодействовать с солями, основаниями, металлами и основными оксидами, но для органических кислот еще характерна реакция этерификации.